Обычно мы на картины смотрим, но оказывается, их можно еще и исполнять на музыкальных инструментах. Сегодня в Русском музее мы узнаем, как звучит полотно Айвазовского «Сотворение мира». В коллекции Русского музея собрано 54 картины Айвазовского. А к выставке, посвященной юбилею мастера, сюда привезли полотна из Третьяковской галереи, Петергофа и Царского села, а также других музеев. Известно, что у композитора Римского-Корсакова был цветной слух. Каждую тональность он слышал в своем цвете. Получается, что и краски могут звучать. А от чего зависит выбор инструмента? Выбор инструмента. У нас проект под названием Петербургский экспериментальный оркестр «Де Саунд». У нас базовый постоянный состав: скрипка, кларнет, домра, гитара, управление. А вы репетируете перед выступлением? Да. Мы садимся вот так вот в кружок, чтобы друг друга видеть. Какие-то задачи ставятся, мы их пробуем решать. Здесь драматургию диктует сама картина, потому что картина сложная, многоплановая, в ней есть напряженное состояние, есть грозное состояние, есть возникновение света. Это на самом деле сложная картина. Если бы я хотел рассказать историю, то я пошел бы в писатели. А я пошел в музыканты, и я какую-то историю рассказал. И вот мне теперь интересно, какую же историю я рассказал? Может быть, вы мне расскажете, вы же, судя по всему, словами как бы мыслите? Да, искусство словами описать очень сложно, но у настоящих творческих людей есть другие выразительные средства. Какие звуки рождаются при созерцании картины Айвазовского «Сотворение мира», узнали Маша Андронова и Яна Бодрова.